С баба Пышая спрашиваю, а Стивен красивый? Вот так дивится женщина видео. Э -э ну, про жизнь, про семейную. И вот что первое у него возникает да, что интересно, ей, а Стивен Красивый, вот, блядь, вот собака интересует. И мне вот короче, вспомнился такой эпизод с моей жизни. Мне было 19 лет. Устроилась я на медпроизводство. И мне дали на базу оборудования. Это такие склады большие. Там работают крановщики, кладовщики, ну, начальники, значит, грузчики, экспедиторы. Я туда пришла в качестве экспедитора. Но мне дали там пару дней для адаптации. Ну, просто посмотреть, что там, познакомиться с коллективом, такая херня. Да, такая позволительная это непозволительная роскошь на наш день. Дать человеку 2-3 дня просто познакомиться с коллективом. И, значит, я так, ну, там, ходила, дивилась, и тут, короче, этот обед, обеденный перерыв. У меня обеда нема, что я ничего с собой не брала, это какие-то там первые дни, я еще не понимала, что, что такое тормозки, что это, ну, вообще ничего не знала. Пришла такая, не понимаю. А это был Кінець августа, сентябрь, і там якісь абрикоси зелені висіли, їх щось обравали, якісь малина, чи що, якісь віка, виногради. в мене був обід. Я просто так спомнила. Ну, і значить, там, крановщиця, ліда її звали. така маленька там, з широким ротом, з большими глазами, як, на мой молодой взгляд. Ну, це я зараз, ну, як жінка, а тоді якась жаба. такая маленькая жабка. Ну, не это. Ну, просто такая внешность, жабка такая. Вот. И она это побачила свободные уши, молодая девочка. Значит, она, а ты замужем, ты там вопросы задаешь, я там отвечаю. И, ну, а для меня это взрослая, серьезная женщина, я так серьезно, ну, ну, короче, такая. Начала мы с ней общаться. И она мне Ой, і це даває якусь свою молодість вона спомина і розказує. Я, всегда, я була дуже красива, і я завжди собі шукала красивих хлопців. Ну, Отак от от, от ну, важна була для женщина, щоб був красивий. От вот що важна. И она сказала, что она замуж вышла, и муж красивый, и красиво красива в ней получилась. И, ну, то есть ну, с ней не жила, видно, замужем. А потом на другой до она мне еще свои фотки принесла и показывала, какая она молодая была. Она в натуре молодая была, красивая. А тогда еще умели фотки делать, знаете, такие вот старые, как-то так они черно-белые, свет как-то ложится на лицо, и такие причехи вот эти бабеты. Такая она красивая была, ну, наверное, в молодости. <coughs> а для меня вот как-то так и не было по жизни никогда важным красота мужчины. Меня даже в какой-то степени раздражали. Ну, не то, что раздражали. Не, не, раздражали, а... Ну, мне не хотелось с ними иметь дело, с красивыми мужчинами. Мне было как-то ну, важнее что-то такое пошукать, какую-то харизму, что ли, що. Хотя и промахи тоже были, не можу сказать, что я там это... но красота мне была не важна. И вот я так, ну, это вспоминаю и так анализирую сейчас уже на старости лет, что вот так вот женщинам важно, чтобы был красивый мужчина. И уже женщина спросила меня, ну, прикиньте, вот так, она, ну, я поняла, что она новенькая, зашла, побачила видео, и вот в ней, что первый возник вопрос, а Стивен красивый? Я написала, как Аполлон. Девочки, кто согласен, что у меня Стивен красивый, как Аполлон? кто согласен? А кто не согласен, блокирую. Не, я не блокирую. Когда там кто-то просто с рассуждения свои тролля, окей, но когда обсирают, не обсирают, а как-то унижают мой выбор, принижают мои умственные способности, обсирая при этом мужа с намеком, что я тупая то я вот, девочки, ну, я блокирую. Вас там десятки, и мне, ну, как бы, не, ну, на что мне ваше мнение, вот это, чтобы оно мне портило настроение. Понимаете? Меня это задевает, и не надо, короче, гнать на моих детей и моих мужчин. Боже, я свали агрессивная сегодня, да, девочки? Хотела рассказать за театр, еще за симфонию. <laughs> Симон про... проходи проходы мимо, Побачу, что я видео записываю. Так, фишком-нышком. А я улыбаюсь. Та не бзде! Ну, боится мне помешать. Ни сцены побью. Вот. Need go to. Идем, идем, идем. Коц церковь красиво бакиская наверное он означает <shrim Harriet> oh, пивный дедушка. Точно на концерт идет, гляньте. Вот это церковь, а тут будет концерт. Ой, дождь начался. Ой. Эта девушка тоже на концерт идет. Ой, как тут красиво, как в кино. Старая церковь такая типа каменная. Oh yeah, Um if you send her like a screenshot, you know, i to scan uh, Thank you so much. Yeah, there's one right here photo, just uh show this to the usher and they'll show you where to take it, just make sure you're you go before me okay. If we need the restrooms, they're going to be through the door over here okay. and in the back where you guys came from. -hmm. So we can ask for no phone usage during the show, Oh, okay? And the restrooms are through the exit sign right over here. No you guys can keep following me. We have to go take the picture.